Весенняя иллюзия. Хожу по весенним дворам, собираю ветки фруктовых деревьев, готовых зацвести. Зачем? Спрашиваю я себя. Но снова иду и иду, меняю цветшие на свежие, которые распускаются и цветут у меня на глазах и на столе. Вместо ресниц у меня теперь белоснежные тычинки, при каждом смыкании глаз, распыляющие вокруг желтую или розовую пыльцу. Какой удивительный опыт! А когда начинают моргать сами цветки, то засыпают все вокруг своими белыми лепестками. Что за иллюзия посадила меня на свой фатиновый хвост и вниз? Снова есть привидение моей любви, пытающееся успеть махнуть мне своим метельным хвостом, своеобразной зимой и весной, оттуда, куда она уже ушла. Или просто карантинная весна. Весенняя иллюзия.